Армія цунний випробувар можна і ні, Іван Громадська організація про е, Ну, Мені тут відомі більшість людей, які є, але споряд з вами я бачу е, людину, яка, наскільки мені відомо, не є все Чи можу дізнатися, що це за людина, чи інтереси вона представляє, на якій Дякую. Можна дізнатися, Олександр Юрійович, я адвокат, я надаю право допомогу нашому комітету. Скажіть, будь ласка, за договором без ну, чи безоплатно? За кошти чи безоплатно? І це оплатні послуги. Поспорити нас договору. Документ договору на надання правової допомоги. Розмір винагороди, пункт 2.1. Дуро визначається сукупністю розрахунків документів, які є невідділеною частиною цього договору. Винагорода сплачується шляхом оплати клієнтам, тобто міськраду, кожної окремої дії бюро безпосередньо після її вчинення. Тобто зараз можна враховувати, що у вас є певна дія, вона буде... Оплачена ну, за рахунок громади ну, засадах не... знаходиться адвокат на договірник, на законних, тобто, на нагальних підставах. Тобто зараз є надія його функція як адвоката, яка буде оплачена э, з якщо за, буде за кошту, не подано акт виконаних робіт, як ви знаєте, то да вона буде оплачена. Акт буде буде виконаний згідно закону про засади запобігання корупції. Стаття 54, частина 1 забороняється надання послуг органам місцевої влади без оплати. Це пункт перший. Таким чином, або це корупція, або він отримує оплату. Якщо він отримає його оплату, то для цього має бути рішення сесії про виділення бюджетних коштів на те, щоб залучити оцього високоповажного громадянина з гарною бородою, який буде представляти інтереси громади та захищати виконком справа проти громади. І тоді ми хочемо знати, чи є таке рішення сесії. Це пряме запитання до вас. Або ми маємо безоплатні послуги, і це корупція, або ми маємо оплату, тоді покажіть рішення сесії, немає питань. Тут там зроблено просто звернення. За рекомендацією Миколаїв, завтра зробимо буде запит. Скільки Це перший час залучив коштів з бюджету за сьогоднішню. У школы есть представитель РАНДУГУ, у которого самый большой кусок земли на Приморской площади. Вы можете огласить сумму арендной платы за землю в этом году? И какая у вас квадратура, если не сложно? Просто да, так, да, сравнение. Да, чтобы команда что узнала, сколько платит рандеву. Хорошо, да, да, два земельных да, участка да, в этом да, году по маленькому земельному участку 40 тысяч 508 гривен 65 копеек, по большому 248 тысяч 86 гривен 36 копеек. Всего 288 с половиной. 288, 288 это в год. Площадь. Какая, какая площадь у двух участков? Ну, ориентировочно, можно даже 6, 6, 6, 6, 6. Не, не, не скажу. Маленькие 6 суток это точно. В этом году от Рандеву получили 6, 6. порядка полумиллиона. Ну, это 200 тысяч арендованные земельных участков, плюс за каждую ТС, которая стоит подожди, на территории Деньги Не перебивай, не, не перебивай. Uh, а Поскольку на каждую ТС? половиной тысячи за стоит. квадратный метр. За квадратный метр под половиной тысячи, да? Я не зря задал вопрос представителю Рандеву. Он озвучил э -э, сумму порядка полумиллиона гривен. То есть, получаем по факту, полмиллиона заплатила и совсем целую рандеву. Полмиллиона пол заплатили. И только с одного арбузового да. вы вымогаете... За 200 за квадратов правило для всех, для всех предпринимателей. Если платят целую рандеву полмиллиона, и с одной кафешки вы требуете полмиллиона. Когда рядом, мы уже не раз обращали на это внимание, рядом...

платят арендную плату. Все, вот вам и факт. Подождите, эти, эти люди, люди тоже платили нет, только через рандеву. Эти люди платили через рандеву точно так. Предприниматели. А при чем тут рандеву к местному бюджету? При том, при том что предыдущая власть загнала их. В такие условия мы уже тоже не раз это обсуждали. Вы все равно упорно не хотите это признавать и видеть и урегулировать. Я а, еще один вопрос по поводу затруднения по поводу кричала. Нет, я причала не сегодня, я не сегодня. Подождите секундочку. То есть я когда задал вопрос вы сразу сказали, это не компетенции. Чьи компетенции и можно ли это расценивать, что город самоустранился от этой проблемы? Если не самоустранился, озвучьте, пожалуйста, сейчас, что предпринято конкретно городскими властями для устранения этих законных причалов. Давайте все-таки по этому вопросу закончим. Вы согласны с действительно найти компромисс для людей, которые стали заложниками ситуации? Я не считаю их заложниками. почему вы считаете их заложниками в ситуации? Предыдущие власти, несколько предыдущих городских властей, начиная с господина Баранова, потом был господин Шаповал и господин Бакай, не урегулировали с ними этот вопрос. Но у них была возможность до проведения ярмарки, которую объявила нынешняя власть в вашем лице, в том числе э, лично. После да. э -э, да, объявления да, ярмарки да, вы вывели да, да. их из правового поля. Но, Создали да, условия, а потом да, говорите сели. предпринимателям, предложите нам, э -э, как не нам выйти подождите. из этой ситуации. Нам это нонсенс какой-то. Нам... Ирина Николаевна, я не помню сейчас статью Конституции, которая которой написано, что должны быть э -э, равные условия для всех, ведения бизнеса в том числе. Вы данным решением власть поставила их в неравноправные условия с другими участниками. Ирина Николаевна, предыдущие власти пролетали на выборах именно и по этой причине, что вот таких косяков и недоработок была масса по городу

Поэтому вам надо или пересчитать, или сделать это калькуляцию. Зачем мне тогда 2500 платить, если свет нет. мне не нужен? Я его сама отвела, у меня там кабеля там Подходите, посмотрите дом. площади свои. Давайте, если у вас есть какие-то предложения. У, э -э у нас есть предложение до расчета 2500 гривен. порядке. Вам да. Хорошо.